Здравствуйте, уважаемый Андрей. Меня зовут Егор. Большое спасибо, что вы обратились к нам на сайт. С удовольствием проанализирую вашу руку. Вас интересует отношения. Для начала поясню о вашем характере. У вас немного короткой, большой палец. На другой фотографии это видно. Что можно посоветовать вам? Нужно больше проявлять инициативы, силы характера, стараться доводить начатое дело до конца, брать инициативу в свои руки, проявлять волю, силу характера, не поддаваться внутренним чувствам, эмоциям. Также развивать силу воли, быть более решительным человеком, заставлять себя делать не то, что хочется, а то, что нужно, проявлять активность. Вот и значение короткого большого пальца. Смотрим дальше. Смотрите, линия ума и линия жизни у вас вместе. На левой и на правой руке. Это говорит, что вы можете учитывать мнение друга, проявлять некоторую осторожность, важна репутация, уважение к себе, друзей, родственников. Можете советоваться с знающими людьми, но также это сообщает нам о некой неуверенности. Это приводит к тому, что вы можете осторожиться, где-то сомневаться, не решаться, а потом жалеть, что что-то не сделали. Нужно стремиться к большей независимости и меньше обращать внимание на других людей. У вас прямая линия сердца. Это говорит, что вы можете призывать больше внутри себя, скрывать свои эмоции, не показывать их. Также с прямой линией сердца тяжело полюбить по-настоящему. Да, влюбиться вы можете, а вот полюбить по-настоящему для вас очень сложно. Нужно с прямой линией сердца. Вам все-таки больше хвалить пальцем, меньше высказывать недовольство, больше демонстрировать свою любовь, хорошие позитивные эмоции, быть более
эгоистичным человеком, чем практичным. Ведь на новые отношения вам приходится много времени, чтобы прийти. Ведь вы домашний характерно, вы боятся с первого взгляда. Тяжело подстраиваться под человека. Нужно больше проявлять хороших, позитивных эмоций. Говорить об этом по-своему, а не только показывать свой гнев раздражение, как вас все достали, какие все приехали. По вашей руке, вы можете почитать все это по вашей руке. Сейчас я вижу, что у вас есть пересекающие линии на линии судьбы. О чем это говорит? Сейчас в этот период возможно возникновение конфликтных ситуаций, то есть кризисные явления, проживания в отношениях чего угодно, конфликты. Я бы сейчас вам не рекомендовал давать деньги в долг, потому что могут деньги не вернуть и вернуть за действие. Вот у вас видите на руке наблюдаются пересекающие линии. Вот они. Это противодействие людей обстоятельств. Человек может испытывать трудности, но поскольку линия судьбы продолжается, вы сможете трудности преодолеть. Также не рекомендуется давать деньги в долг, могут не вернуть. Возможно, опасность конфликтов на работе, построение карьеры, например, уход с работы, переход на другую. Также в такие периоды идут проблемы отношений, испытания, боязка. Что всего вам доброго, удачи. Буду рад вашему ответу. С уважением, Егор.